Ставь на черная, сучка. Да? Черная 13, на. Раз, а где Ганжик? А уже все? 98. Ты представляешь, он, короче, уничтожил не только авианосец, но еще и 2 хапки ебанутого авианосца. Ну, братанчик делает, погнал, рэпчик, рэпчик. Что вы скажете для нашей семейной фотостудии? Рассказывай, братан, там. Ой, все, бля, правонарушитель ебаный. Послушай, папе. Это не тот трек, это какой-то несчастный. Дядя Коля, ну скажите пару слов о, блядь, нынешней жизни, блядь, не грядущей или грядущей. Чего, сука, стоит, блядь, наша свобода? Ой, все, дядя Дизя исполняет. Вау, полетели! Чисто. Братва идет какая. Эта вода попала на ремень. Дядя попал. Далеко не вставал. Кому передаем руля? Да. Я пошел за дисками, сейчас вернусь. Тебе сколько дисков? Возьмите мне жвачек, пожалуйста, товарищ. Один. Так погнали, смотри, еще магазин Я поснимаю. туда не пойду. По-диски, блядь. Смени миниск. Денег мы здесь, ебать, вот здесь. Мы за них. А там что сидит? О, смотри, какой забулдыга сидит за рулем. Этот якого, блядь, сука. А там видно близко, да? Да. Так-то можно снимать на камеру. Можно что? Ебашить, я ебанусь просто. Это вот там их детка. Ставь на черная, сучка. Да? Черная 13, на. Хорошо. Це вот там? Не. Знаю, не знаю. Сапер схил. Ну, можешь с кем. Какие-то молодые ноги. Видим, типа, Мы купили вот такие вот диски. Мистер Джамп. А куда мы домой уже? Висячки. Висючий, ну что ты хоть потрогай? Мешаю в зеркало смотреть. Там очень плохая дорога. Пизда. Банана скрю, матафака, фораста. Рагамаффин, это не раз. У нас и будет рагамаффин, блядь, да? По-другому быть не может. Малышка тянет ношу свою. Краба золотого. Ну, четко вот так поехал. Молодец. Мы верим в Бога. Обрызгай малышку. Мама там отдаст. Вот это Коля мочит, ебать. Еще и перед тачкой выехал. Окна подупили. Где окна по-дебильному? Где, так помнишь вчера? С презиков эти. О, блядь, коршуны сидят, и все вопиющие, сука.
Я не знаю, что сказать. Всем привет. Меня зовут Дед. Я слушаю Нохал. И мне неплохо. Йо, майк чек. Проверяем майк. Короче, я зашел в гости, а тут, оказывается, ребята праздновали день рождения. Но оно уже прошло. Потому что сегодня уже 8 сентября, 13 год. А было 7. Было день рождения. Но я этому товарищу хочу пожелать. Я не знаю. Говорили, как-то его зовут. Разводимыч какой-то. Разводимыч там или Гарри, я не знаю. Гарри Поттер там или скачки. Тебе еще на толкан посадить. Слушай, а что читаем вообще? И Сегодня, шо, сегодня братан? вообще зеленая похуй. конопля у нас, да? Я хочу ему Ну, сказать, конопля что я на рад, фраг. что он родился. А я сюда зашел. Старый, добрый. Что? Но. Смотри, а вот все смотри. Опа, старому говорят, есть цепи. Цепи. Он любит серебро. Я могу себе цепи. Охуеть! Ё-моё. Все происходит. А с нами еще неожиданно, только Брайсон. необычно. Вообще необычно. Мы не заводить курили людей. ганджу. Мне только что сообщили, что подошел этот дружище, как разводимыч, что у него день рождения, я здесь. Меня поздравить, друга, хочу. Он пришел, он пососен. Ему сказали, что исполнилось 45, у него юбилей. Он нормально Короче, себя волосы чувствует. сидеют, но Лёва еще не стал. Но Лёва еще не стал, а волосы уже сидеют. Я хочу тебе А тут пожелать всего смотрите, хорошего. смотри, а ты знаешь, что у Дизи Да без ног вообще-то, ебать, картина упала. Ай-яй-яй, поломка. Братан, я вообще не бачил ее, ебануться. Раста! Раста! Раз! О, вот о чем я говорю, значит, черный. Малыш 12 лет уже зашел с такими дядями. Вот. Раста! Йо, здесь просто все хорошо, здесь туса, здесь надо. И мы смотрим. Мы вникаем. Потому что хип-хоп, это я вам как старый человек говорю. Сейчас будет Дэдди Кейн. Усю, Кейн. А где UDB? Сейчас LDB будет. Раз, а где Ганджик? А уже все? А где его дели? Я не могу найти. Есть, я знаю. Это просто понимаю. А, Баня, а я дело в том, что не пою и нихуя не пойму. То ли я, сука, вывожу свет. Давай, я чуть ставь, сюда тебя поставить. А нет, грязного. Давай я. Перелазь ко мне. Все. Александр, Подожди, братан, я тут охочу. Жириновский. Ай-яй-яй-яй, ты Тебя пидор. ебанули. Ай-я, он его охраняет.
Ого, мне пизда, он тяжелый, мне пизда, иди нахуй. Мне пизда, иди нахуй. Братанчик, я ухожу. Я по-любому ухожу. Привет. Братанчик, Что всё там, всем нормально. привет. Мы тут все нормально общаемся, смотрите. Лох, лох. Смотрите, он пошел на. Вот так тут бывает. Я на дрифте, мне похуй. Так он у тебя весит 5 Смотри, у меня 5 тонн, ебать, чебучит. Братанчики мои их убивают. Давай, блядь. Красава, я иду, похуй, блядь. Хоть меня... Ого, торпеда, ебать, кто ж ничего никто ничего не говорит, но я дрифтую, мне похуй, я на льдине. Давай, где ты, пидор? Я тебя сейчас, если переловлю, я тебе таких пиздюль навешаю. Давай. Ебаный конек, усё, со мной дружане, ебать, есть. Ой, братан. Пиздюля. Ща. Выключай Отвечу. свет в той комнате, там сильно светло. Вот той, братан, закрывай свет. Саха, быстрее, да, продолжаем. Что там у тебя рассказывай? Ищу. Мало смотрел что-то. Вот, я его нашел, братанчик. Да? Иди ко мне, дружок. Рами его нахуй, пидора этого. Я тебя, пидор, спалю нахуй. Сюда иди. Ага, ты сюда, да? Сюда иди, сука. 990, сюда. Сюда 1290. Саха его ебашит нахуй. Я тебя буду кушать не спеша, Андон. Просто его съебал. Есть. Арифметика на лицо твое. Ну этого пидора. Попал в цитадель, есть. Пидор, ты неугомонный. Строй, 3000, на, мои пучечки тебя уничтожат нахуй. По 3 штучечки. Давай, братишка, у меня есть преимущество, я тебя обоссу. 3000, еще раз. Соси хуй, пидор. Сюда нахуй. 19 тысяч. Есть! Ты слышал? Авианосец, На. сука. Давай. 198. Ты представляешь, он, короче, уничтожил не только авианосец, но еще и 2 хапки ебанутого авианосца. нахуй. Все, короче, ебать. Выносит не всё. только башни, но и крыши. да. О, Ты тихо. Нахуй ты повернул! Из города в город мы пишем в столице. Звуки, модели, деньги и шлюхи. Никто здесь не знает, чьи это лица. Каждый желает белым убийц. Наркотики, грязь, наркотики, сила.